Друзья, снова приветствую вас на канале Разводня как хобби. Значит, сегодня видео у нас будет о кормах для аквариумных рыбок. А в частности, был вопрос такой от подписчика, как я перезапускаю культуру солоноводной коловратки. Или, можно сказать, не перезапускаю, а выращиваю там ее и так далее. И сейчас я вам это покажу. Буду немного подсвечивать фонариком. Значит, смотрите, вот у меня есть такой 11-литровый нерестовичок. Я его выделил под солоноводную коловратку. Вот можно видеть, коловратка есть. Но дело в том, что для того, чтобы она лучше развивалась, необходимо раз в 3 недели, я раз в месяц это делаю, подменивать ей воду. Потому что на дне здесь можно видеть осадок с дрожжей, которыми я ее подкармливаю. И, ей, короче... Вода, хоть она и соленая вода, но она все равно имеет свойство портиться. И рекомендуется где-то раз в 3 недели, раз в месяц. Некоторые делают это раз в неделю. Я раз в месяц это делаю. Подменивать воду на свежую. Что мы делаем? Берем вот такое вот ведро. Обычное пластиковое 5-литровое, да? И с вот этой вот, с этого нерестовика, да? С этой емкости, это может быть она и не стеклянная, обычная, пластиковая какая-то, там контейнер пластиковый, без разницы. Сливаем половину воды, то есть коловратка сосредоточена здесь в верхней части этой емкости, да, и где-то примерно половину этой емкости воды сливаем мы в ведро. То есть культура коловратки, основная ее часть, она сольется к нам в ведро. Вот примерно такое количество я слил. Вот у нас в ведре здесь находится эта культура. Теперь берем мы другое такое же ведро. И берем примерно 5 литров воды. Готовим соляной раствор. Итак, что мы делаем далее? Вот набрали мы 5 литров воды. На 5 литров воды я сыплю. Там у нас та вода, которую мы слили с коловраткой, она соленая, и так понятно, с культурой. А здесь 5 литров обычной воды с-под водопровода. На 5 литров воды я ложу 2,5 ложки соли, обычной поваренной. Вот так вот примерно насыпаю. Вот. Раз. Вот два. Можно чуть половинка такая побольше. Вот. Все, эту воду мы расколачиваем. Вернее, эту соль мы расколачиваем. Даем ей отстояться. И потом... Тем временем, пока здесь вода отстоится, пойду я помою стеклянную эту емкость, поставлю ее на место и потом покажу, что делаю дальше. Значит, друзья, смотрите, что хотел сказать. Значит, для чего вообще нужна солоноводная коловратка? Она очень-очень мелкая, она мельче, чем рачок Артемий. И ей хорошо очень кормить мальков таких видов рыб, как, например, неон голубой, да, потому что малек у него очень-очень мелкий. Вот хотел я вам сейчас показать, вот здесь у меня есть малек неона голубого. Ему уже, считаем, где-то 4 дня как он поплыл, но он вообще такой мелкий, короче, ест, растет слабо-слабо-слабо. Сейчас я вам здесь сбоку покажу его. Вот сюда, вот он прячется, смотрите, вот. Тут он такой сидит. Там под фильтром прячется. Короче, мелкий-мелкий. О, кто это у нас тут? А что это такое у нас? Какой-то красный малек здесь. То просто у него полосочка отражается. Видите, хотя он и мелкий, но все равно... этот уже, конечно, у меня ест Артемию, да. Но вообще, вот я говорю, что неделя ему, а он такой маленький еще вообще. И вот солоноводная коловратка подходит именно для этих рыбок. Потому что Артемию они начнут брать где-то через 3-4 дня. А первые дни нужно им все равно что-то кушать. И для того, чтобы не заморачиваться с инфузорией, не было этих запахов разных. Люди разные есть. Мне, например, все равно могу инфузорией кормить. Но некоторые переживают, что запах, и не хотят инфузорию выращивать. Вот смотри, какой неончик уже у меня крупненький здесь, больше сантиметра, такой хороший.
Итак, мы нерестовичок этот помыли. И сейчас вот эту вот культуру с ведра всю выливаем в этот объем, нерестовик. Вот у нас столько получилось, ну это сантиметров 10 получается. И у нас еще до верха остается 15 сантиметров. Но мы будем заливать соленую воду примерно вот так. Ну, для того, чтобы у нас, когда мы будем заливать, разводить дрожжи, для того, чтобы кормить коловратку, чтобы у нас еще было место, куда заливать эту водичку. Вот соль раздала вся, я ее принес, сейчас я ее залью в этот наш аквариум. Ну вот, водичка залита. И сейчас, конечно, нам нужно эту солоноводную коловратку покормить. Так как у нее уже здесь сейчас в данный момент в этой емкости дрожжей нет, то ей нужно чем-то питаться и размножаться. И поэтому мы немножко ей добавим дрожжей покушать. Значит, набираю я в чашку чуть тепленькую водичку обычную с крана. И засыпаю сюда чуть-чуть сухих дрожжей. Так, чтобы не было рекламы, а то скажут: реклама тут дрожжей. Все, сейчас я насыплю вот здесь. Ну, вы видите, совсем немножко. Ну, вот так вот. Можно чуть больше. Вот. Вот немножко насыпал. Теперь берем чайную ложку. И вот так вот поколотим немножко. И сейчас у нас эти дрожжи растанут. О, уже запах пошел. Начали дрожжи реагировать с водой, расставать. Все, они здесь минут 5-7 постоят, растанут. И мы их пойдем выльем коловратки. А пока мы соваемся с коловраткой, рыбки вот ждут, когда им буду давать кушать. Уже собрались на передней стеночке все. А вот эти подружки, две малинезии, короче, сидят уже тут месяц. 3 мальков я у них увидел, выловил. Это недельку назад, и все. То ли они их поели, ну хотя я бы не сказал. То ли это первый раз у них так на двоих 3 малька сообразили только. Кстати, эти малечки вот здесь. Вот один. На поверхности один, и там он справа. То есть 3 штучки плавают. Хорошо. Кстати, хорошо очень растут. Уже примерно в 2 раза больше стали. Может и 2,5, чем были. Значит, что еще хочу сказать. Вот я, кстати, принес уже дрожжи, растали хорошо. Значит, у меня, кроме того, что вот здесь коловратка, у меня вот здесь еще в банке такая культура. Ну, тоже коловратка. То есть, держу в 2 емкостях. Вдруг с одной что-то случится, чтобы было где взять и развести ее. Короче, что мы делаем? Значит, и тут у нас все расколотилось. Значит, мы сюда немножко насыпем дрожжей, буквально пару ложечек. 3. Вот. А остальную всю, вот эту вот всю тему выливаем вот сюда. Вот так вот прямо беру и выливаю. Вот. И сейчас дрожжи поднимутся все вверх. И коловратка будет кушать и размножаться. Достаточно быстро она размножается. Завтра к утру здесь будет целая толпа коловратки. Мы, конечно, на нее посмотрим. Продолжаю снимать видео вечером следующего дня. Утром не получилось у меня заснять. Сейчас посмотрим, сколько здесь у нас коловратки. Вот смотрите. Вот она. Видите? Ну, здесь свет просто горит, здесь ее больше. Она к свету стремится. Снизу и доверху. Теперь я беру обычный сачок. Тем, что процеживаю, через который артемию. И движениями набираю коловратку в сачок. Ну, кому интересно, покажу. Вот беру сачок, вот такой у меня есть. Опускаем сюда. И вот такими движениями, там где она скопилась побольше, ее собираем. Ну, понятно, что коловратка она мельче, чем артемия.
Некоторая проскакивает там через сачок, но это не страшно. Вот такими движениями делаем, и там она сейчас соберется, я вам покажу. Оп, вынимаем. Не знаю, будет видно или нет. Но вон там прямо в сачке на дне такое беленькое, вот в уголочке, видите? Вот это все коловратка. И теперь мы ее берем и сейчас высыпем. Вот у меня здесь есть, без освещения, правда. Вот здесь есть у меня неон голубой. Здесь еще личинка на дне, она еще не плавает, я ее еще не кормлю. А вот этим прямо беру, выворачиваю сачок наизнанку. И вот таким образом вот туда ее струсил. Сейчас присвечу, вы увидите, как там плавает коловратка. Ну вот сейчас посмотрю, может сверху будет хорошо видно. Вот смотрите, видите, она такая мелкая плавает. И вот малек ее, соответственно, кушает. Ну, этот малек у меня уже здесь он покрупнее, он ест артемию. А вот здесь можно видеть, вот здесь на дне, да, вон там он видно, личинка прыгает там по дну. Ну вот она, я уже сегодня ей давал коловратки, ну, и не знаю, ест она, не ест, ну, может кто-то уже и ухватил. Вечером тоже дам, она уже начинает плавать потихоньку, чтобы не было голодной.